И я думаю, вы поняли. Вот таких вот малолеток идите Пушкина, блядь, учить. Где же няня? Где же кружка? Научитесь, блядь, все стихотворение прочтете тут. То сидеть, блядь, пиздотнёй, блядь, тут страдает Алиса с Шилби, блядь. Вот вы и пишете вот такие имбецилы, маленькие уроды. Правда же? Вы же уроды пьяные. Ой, маленькие. Урод. Или уродицы, блядь. М? Правда же? Правда. Смирно сидите и молчите. Нечего пиздеть тут на моем канале. Я тут и деньги не получаю. Имею право пиздеть очень много. А халяву, извините, у себя там на своих каналах индианок посмотрите. Индианок, проституток, блядь. Тут вот вы взяли вот так экранчик, вот так хоть индианка выскочит. Хоть второй там, блядь, индианец. Третий индианец. И вот так по экранчику вот так вот. Хуяк-хуяк, блядь, столько, блядь, будет индианок, блядь. Это знаете, как интересно? Это увлекательное действие. Да. Так что иди нахуй отсюда, пидораска ёбаная Алиса. Вот только вы можете вот так вот писать вот. Да, я украинец, если чё, Алиса. У меня бабушка украинка, прабабушка украинка. Вторая бабушка еврейка. Третья, четвертая. Дедуля там татарин. Прадедуля черчихуачи. Да. Так что, девочки, мальчики, не ебите мозг, блядь, дядя Сережа, блядь. То дядя Сережа очень, блядь, нахуй посрёт. Имбецилок ёбаных. Да, Валера. Иди нахуй отсюда, Арон, пидорас. Иди, блядь. Маленький пидор. Гнойный, блядь. Иди, руки свои, блядь, полечи. А то будут вот такие, как у меня, блядь. Сидят, блядь, выёбываются. Ёб твою мать, блядь. Все молчите, блядь. Молча, блядь. Сели, блядь, и смотрим, блядь, меня. Ясно? Или тёлочку где-нибудь найдите, блядь, чтобы спокойно, блядь, было жить. А? Сидят, что-то там, Пушкина, блядь, читай, блядь, с Тургенева. А можешь даже, блядь, книжку «Герасим и медведь». Я прям это балдею, когда пишут вот такое говно. Да, у меня черные зубки. К стоматологу просятся. Да, милая. Что сегодня, блядь? Плаки-плаки, блядь. Почему не на Молдаваке, блядь? Иди нахуй отсюда, во, пидораска ебаная гнойная Вера Пидорасовна. Иди нахуй. Иди там индианку, блядь. Или индианца. Зайди туда, блядь. Хацкая, блядь. Чмошница, блядь. Ты же чмошница? Или как тебе, блядь? Как тебя родили, Вера? Вера, ты через какую, блядь, дырку? Через жопу или пизду, блядь? Прости, Господи, а? Через жопу или пизду? Наверное, через жопу, блядь. Ты потому что как говно, блядь, тут и сидишь, блядь. Правда же? Мамка просто, наверное, тужилась, блядь, жопой, блядь, чтоб посрать, блядь. А не пиздой. Фу, блядский в рот. Люди же едят. А ты портишь аппетит.